Друзья, всем привет! С вами Алексей. Подхожу к дому, и тут такая картина. В общем, ветром завалило забор. Вот. Все сгнило, столбики гнилые. Короче, ветром завалило. Сейчас будем работать. 大家也看到，风吹断的是这根支撑木。建栅栏的时候没有合适的木头，我们随便找了这一根，这回被吹断了，我也得重新挑选个质量好点的木头。Диван работает, все как надо, не переживайте. Ванюха нормальный парень. А мы с Ксюхой будем короче, столбики обжигать для того, чтобы они в земле меньше гнили. 这个结论也是我听别人说的，刚好今天可以试试，是不是这么一回事？烧完木头我们就准备挖坑了。 Тут, видимо, раньше что-то было. Мусора много внизу. Наверное, тут раньше что-то было. Какая-то древняя цивилизация тут раньше была. Остатки более развитой цивилизации. Даже в то время, вот в древние времена был уже китикет. Коты уже в древнее время ели. Вот. Не то, что сейчас. Земля еще мерзла. Как копать-то, я не знаю. Вся надежда на Ксюху. Конечно. Потому что она сможет. У нее-то сил больше. Ну, это наш главный помощник, Ксения Алексеевна. Она любит забивать гвозди. Вообще. Она только возьмет молоток в руки и сразу же... 在王娘的帮助下，这个支撑木很快就立起来。 Даю жизнь, вторую жизнь этому гвоздю. Нашел его при разборе дома у родителей. Сейчас я его заколочу. Дам вторую ему жизнь. О! Дали вторую жизнь гвоздю. Ну вот, ребятушки, закончили мы с заваленным забором. Поставили столбы с Иваном. Столько оно в землю ушло. Как бы вон там видно. Это вид с другой стороны. Конечно, забор старый остался. 今天上的是晚班，下午准备在家把这块地翻好。今年准备让这块地休息一下，种点草养养。 В общем, поле вспахал. Сейчас попытаемся посадить вот такие репродукционные семена фацелия. Было меньше сорняков в картошке. Девчонки вот сеют вот эти сидираты. Они находятся у меня в рабстве. Ага. Это мои рабыни. Вот. Пусть пашут. Молодцы, девчонки. Дочки. Алексей равняет. Не удуло наши семена. Че, устал? Тебе, может, помощь была нужна? Ну, вот. Подписчики тебе помогут словами добрыми. Русские не сдаются. 行了，朋友们，地里的活忙完，我也准备去休息一会，晚上还要去上班呢。今天的视频就到这，咱们下期见。